Итак, я разобрал частично уже машину. Проведу свой отчет. Здесь моторный отсек я разобрал. Все, что нужно было. Эту я не стал снимать тягу, она мне пока не мешает. Так, вот. Здесь все сделано. Ну и спускаемся вниз. Так, масло я снял поддон. В поддон, в принципе, все чисто. Масло чистое. Кстати, заливаю последние 4 раза заливал масло Лукойл. Никаких проблем нет. Чистейшее масло, хорошее. Арматеч, по-моему. Сейчас точно не помню название. Так, здесь вот я снял поддон. Здесь у меня все чистенько, в принципе. Нормально. Так, какие нюансы? Так, здесь я все, защиты все снял. Снял полностью. Открутил вот от коробки. От коробки вот крутил вот этот переключатель. Сейчас поставлю лампочку, как нужно. Вот. Вот так он стоял здесь. Сюда вот входит. Здесь вот отпустил гаечку, вытащил вот эту скобочку и снял переключатель. Дальше вот так подвесной открутил. Открутил домкрат. Домкрат. Все, меточки он поставил, как было, чтобы все поставить на место. Так, что тут еще интересного? В принципе, ничего тут больше пока интересного нет. Да, открутил сразу, как сказано, вот эти вот болты, бублик от маховика. Приспустил ходовку, открутил вот эту балку поперечную, опустил, чтобы достать поддон. По-другому не получается. Подушки открутил. Так, снял ремень. Так, что еще тут? Что тут еще у нас может какие-то вопросы возникнуть? Сейчас посмотрим. Так. Да, тут у меня проблема образовалась, не откручивается. Вон тот болт. Это масляный насос с балансировочными валами. Вот. Сейчас буду, билзубилом не идет. Сорвалась у меня там под ключ. Грани сорвались. Что делать? Сейчас буду думать. Единственная пока проблема возникла. Так все болты откручивались хорошо. Никаких проблем не возникло. Так, вот единственное, что с ним делать, надо будет сейчас думать. Не знаю, скорее всего придется откручивать, наверное, компрессор кондиционера, если буду снимать коленвал. Но пока еще не добрался я. Масло он у меня что-то с гидроусилителя, тут что-то весь сопливый. Надо смотреть. Тоже будет сразу. Какие тут еще нюансы? Нюансы могут возникнуть у меня. Так, пока вроде никаких. Вот он, провод идет по всему днищу, который, как пишется часто в отзывах, где-то отваливается. Ну, вроде состояние хорошее. Смотрю, он под защитой. Так. Ну, пока на этом как бы все. Да, у меня возникала еще проблема вот с этой поперечиной, которая вот так вот стоит, треугольная. У меня не откручивался вот так вот этот болт один. Вот, пришлось болт спилить болгарочкой и туда выбить, и новую я купил пластину, поставил. Вот. Потом при снятии, блядь, отвалился вот этот крепление датчика. Вот это вот, это давление, датчик кузова, положение кузова. Ну, или новый закажу, или посмотрю, может быть, приварю обратно. Так, ну, вроде пока все. Если какие-то вопросы по разборке появятся, задавайте. А так, все, в принципе, в книжке расписано, все понятно, где что крутить.
Вот, до коробки я еще не откручивал, не добрался. Буду снимать масляный насос, пробовать этот болт откручивать. Ну а дальше уже посмотрю, что там с вкладышами шатунными.